И женщины, мне кажется, с каким-то большим пониманием относятся к этому вопросу, потому что я недавно заказал доставку, и первый раз в жизни приехала женщина, курьер. Я 15 минут меряю, ее нету. 40, она не стучит. Я открываю дверь, ее нету, блядь. Думаю, наверное, за своим заказом куда-то поехала уже. На рынке и то удобнее было, вы помните? Там тебе и постелят, и прикроют, и размерно нужный на заводе найдет, за минуту сбегает. Там и вещь тебе сразу нравилась, вы помните? Надеваешь и нравится. Потому что ебал я в рот еще раз на морозе что-то мерить, да? Зачем мне обувь по размеру, если мне эти пальцы отрежут завтра?